В Симферопольском районе аннексированного Крыма рядом с Бахчисараем утром 18 мая прогремел взрыв на железной дороге, из-за чего с рельсов сошли 8 вагонов зерном. Об этом сообщают все пропагандистские каналы. 8 вагонов зерном сошли с путей предварительно из-за взрыва на ЖД-путях в Симферопольском районе Крыма. Это произошло в районе 7.45 утра рядом с Бахчисараем а пострадавших пока неизвестно. Предварительное взрывное устройство было заложено под ЖД пути в районе села Чистенькое рядом с Симферополем. Взрыв произошел в начале состава. Повреждено 50 метров полотна. Диаметр воронки под рельсами около 15 метров. Глубина около 2. Информацию о сходе вагона подтвердил гауляйтер Крыма Сергей Аксенов. Но по какой причине это произошло, он не сказал. В Симферопольском районе с сошли вагона с зерном. Движение электропоездов на перегоне Симферополь-Севастополь приостановлено. Для пассажиров будет организован трансфер автобусами. Держу ситуацию на личном контроле. Профильные службы разбираются в причинах ситуации на железной дороге в Симферопольском районе. Идут работы по восстановлению движения. Подпишись на канал, поставь лайк, жми на колокольчик, оставь свой комментарий. Подконтрольные Кремлю пропагандисты с информационного агентства «Интерфакс» сообщила следующее. Крымская железная дорога сообщает, что вагоны сошли в результате происшедшего вмешательства посторонних лиц в работу железнодорожного транспорта. Восстановление железнодорожных путей на перегоне Симферополь-Севастополь планируется к вечеру четверга. Так званый министр транспорта Крыма Николай Лукашенко заявил, что для устранения последствий взрыва задействовано 10 единиц техники и 40 человек. На 12 часов начались мероприятия по ликвидации происшедшего. Надеемся, что сегодня движение будет открыто. Зерно будет отгружено, пройдут мероприятия по очистке. Крымская железная дорога будет оценивать ущерб. Партизаны продолжают работать в оккупированном Крыму. Представитель разведки и Минобороны Украины Андрей Юсов заявил в эфире единого марафона следующее. По тем же путям перевозят, наверное, и другие вещи. Но в частности оружие, БК, бронетехнику и все другие средства, которые используются для захватческой войны против Украины, чтобы убивать гражданских и украинских защитников. Поэтому вполне естественно, что эти пути не выдержали, устали и теперь на некоторое время не функционируют. Пока там российские террористы, конечно, покоя в Крыму не будет.